Закон лояльности. Ты чувствуешь, живешь по кругу. Сценарий повторяя вновь. И дежавю опять возникло. Ты проживала этот путь. Лояльность к роду– те программы, что повторяешь в жизни ты. Я знаю, сможешь по-другому. Ты только глубже посмотри. Твои родители, что дали и подарили путь земной вселенной, став в далеком детстве лет до 5. Пример родной. Они любили, как умели, желая счастья и добра, а травмы детские, лояльность теперь и ты несешь, живя. Лояльность к обществу и близким тебя ведет на этот круг. Но знай, ты можешь по-другому, тебе подвластно, милый друг, все 3 закона, голос жизни, и станет ясным путь земной, любовь и благодарность мысли осветят шаг, он будет твой.